Такие уражения, вы чемпионы. Опять вернулось это чувство. Давно уже мы не выигрывали. Приятно, очень приятно. Тем более вышли из группы с трудом. Как бы по чуть-чуть набирали ход. Финальная игра тоже была сложная. Соперник серьезный, все наши друзья. Ну, повезло сегодня нам. В этот раз может не повезти. Поэтому надо все делать быстрее и качественнее. Забивать голи и поменьше пропускать. Ты про всё матчу програвали и брали кожної тайму тайм-аут. І що, що говорили в перерві? І як зібрались? Особо нічого не говорили, вбаскоювали друг друга. І старались просто просто словами. Вантор принесли, делай, Не кричать, не. Просто подсказать, как правильно а, играть. Как играть мы умеем, просто не всегда это получается. Ну, совета.